привет, с вами я, Коля Ременко, и сегодня мы будем играть в I'm Bird. Так, сейчас у вас будет показываться экран игры. Ну, все, ребят, мы в игре. Так, кстати, я вас здесь, без вас, здесь купил этот автоматик. И полетели! Так, здесь дроны летают полицейские. Так, здесь можно машинки поразрушать. Здесь какой-то парень едет. Можно в него пострелять. Ты что стреляешься? На! Получайте! Я могу его унести. Полицейский, на, получай! Здесь машину можно разрушить, вы знали? Так, ребята, нужно улететь надо. Надо улететь. У меня мало хпшки. Ну, не мало, ну... Это аж на кран улетит, на кран, точно, аж на кран. Главное не стрелять, ребята. Ага, вот сюда, вот смотри, как я высоко залетел. Здесь, наверное, да? Ух ты, как высоко, вау. А что там? Там что, зомби-птица, что ли? Мне зомби-птицы не нужны, ребята. О, можно упасть. Бам-бам-бам-бам-бам. Ой, мне стрелять. Вы что? Я полетел, у меня мало хп. Ребята. Мало хп. Ты где мой домик? Вот он. Полетели туда. Так. Хорошо. Все, залетели мы в домик. Ребят, здесь иногда пушки еще. Здесь можно сделать бесконечные пушки. Здесь еще есть катана. Можно взять ее. Кстати, надо забыть поставить лайк. Надо. И вы тоже поставьте лайк. И подпишитесь. Как там? Нажимаем лайк. Лайк. И вы тоже поставьте лайк. Полетели! Интересно, можно с помощью катану побить? Так, давай. Догнать его, надо. Иди сюда, я тебя сейчас в мясо превращу. На. Потерял его. Опа. Ой! Как страшно. Сейчас как возьму оружие и вас всех постреляю. Полетели! Вау! Я от вас спрятался. Все, берем вот эту пышечку. Идем вы здесь. Мне не видно. Получайте. Я в домике своем Мне этот домик свой дает бессмертие. Получай. Последний остался. Давай, все. Снайпер там. Все. Нету. Я здесь. Ё-моё, почему дроны добавили в игру? Они только мешают. Да хватит уже говорить. Блин. Интересно, а можно полететь вверх? Сейчас посмотрим. Я могу так смотреть на них. Если не попал, застрял. Не застрял. Я пошел. Так, где тут ваш снайпер, блин? Где снайпер? Снайпер, ты где? Снайпера нету, ребята. Так. Я могу здесь коробки поразрушать. Так, вот здесь людишки гуляют. Можно полицейскую тачку разрушить. Бабах! Так, здесь повязка. Здесь полицейские какие-то, а здесь голуби. Вот, делаю дырочки. Можно это убрать вообще. Пострелять. На, тебе полицейский. На тебе полицейский. У тебя головы не будет. Все.
И тебя тоже. Что смотришь? Все, без глаз остался. А можно окно разобить? Посмотрим. А что, окно бронированное, что ли, ребята? Ребята, а если насрать на него? Если насрать. Ничего. Будем срать. А вы что здесь говорите, да? Я же вас просто накакал. Зачем пушку доставать? Алло! Что за тупая игра? Там всего лишь какаешь на человека, а он тебя пушку уже достает. Полицейский. Яшкин-кошкин, что здесь за толпа? Я улетаю от вас. Где мой дом? Где дом, ребят? Вот он. Где пушка, это значит дом. Нарисована пушка, там это дом. Так. Здесь даже показывается. Здесь никто не видит. Можно прям в дырочку взлететь. А что? Голпи помещается. В этом все. Ну и всем пока!